Федоровке на Куйбышевском водохранилище загорелся катер с 3 пассажирами на борту. Один из них – это несовершеннолетняя девочка 13 лет. Со слов очевидцев, сначала произошел хлопок, а после возгорания. Люди прыгнули в воду и самостоятельно доплыли до берега. Все пассажиры живы, за медпомощью никто не обращался. Пожарно-спасательный расчет прибыл к месту в считанные минуты. 2 неравнодушных мужчин на своем катере попытались потушить лодку самостоятельно, а после приняли решение зацепить полыхающую лодку якорем и оттащили ее в безопасное место к берегу, где их ожидали огнеборцы.